Calypso. Mamba. Calypso. Что там? Что ты не делаешь? А что ты трубку не брал, если я не брал? Что там они хотят? Мамба. Мамба. Calypso. Calypso. Мамба. Calypso. Mamba. Calypso. Calypso. Mamba. Calypso. Calypso. Calypso.
Un parcours de quête de chasse classique. Ну, что касается поиска двух собак, это классический охотничий поиск. Ici, les deux chiens se sont bien mis sur le terrain, ont exploité un maximum de terrain de chaque côté. Две собаки хорошо выскочили место, хорошо выскочили в разные стороны. Celui-ci a dominé le parcours Эта вот dès le départ эта собака доминировала в поиске с самого начала, par une amplitude de quête et une ouverture. по ширине поиска и по глубине. L'autre a eu un peu plus de mal et était toujours en dessous. Это чуть похуже, всегда была чуть сзади. Donc il est difficile en couple. Le conducteur aurait pu essayer de la faire ouvrir un peu plus ses lacets. Очень сложно, но ведущий мог бы попробовать ее как бы заставить открывать более глубоко искать. Parce que celui-là étant toujours devant, s'il y a des oiseaux, И это всегда было впереди, если была бы птица, celui qui avait le plus de chances d'en trouver, то это c'était был celui-là. шанс найти быстрее. Mais c'est aussi le jeu du couple, c'est que quand on tombe sur un chien qui domine le parcours, c'est plus difficile pour l'autre. Это всегда в парах такая ситуация, что если есть собака, которая доминирует, с другой собаке сложнее. Sur la dernière action où celle-ci s'est mise à l'arrêt, Что касается последнего, ну, то есть то, что произошло в поле, эта собака встала на стойку, son conducteur aurait dû monter plus rapidement à l'arrêt. ведущий должен был быстрее бежать к стойке. À partir du moment où il y a un arrêt Когда есть стойка. qui a provoqué en plus le patron de son concurrent, К тому же, если она спровоцировала секундирование другой собаки, il faut monter rapidement нужно быстро à l'arrêteur. подбегать к собаке, которая стоит на стойке. Так кто должен был быстро подбежать? Первый Ней, к собаке, Кто которая первый должен был секундирует? подойти к собаке? Кто первый должен был Первый, кто подойти? к какой собаке должен подойти? Должен был Секундирующий или вчера. стоящий на стойке? Ну так правильно. Так Donc, получается, qui est dû сейчас le просто premier pour говорят не то, что говорили вчера. Qui est dû le premier? Celui qui avait l'arrêt, Celui qui était à l'arrêt? bien sûr, il aurait dû monter plus vite, Да. puisque les deux conducteurs étaient ensemble. Si ce conducteur-là avait été plus loin, ou là ça se passe devant, donc les deux conducteurs sont montés simultanément. Должны были вместе подойти быстро, но тот, кто стоял на стойке, чья собака стояла на стойке, должен подойти быстрее. Donc le conducteur du chien à l'arrêt doit aller rapidement à son chien. Ведущий собака, который стоял на стойке, должен быстро подходить к своей собаке. Pour que provoquer celle-ci à bouger. Celle-ci a bougé parce que celle-ci a bougé. Et puis elle n'était pas très tendue aussi dans son attitude à Mais l'arrêt. non, il dit que si le chien est le patron, il vaut mieux que le premier soit, vous avez dit hier, que le premier soit le conducteur de chien qui est le patron. Oui, mais là, lui ne peut pas courir en premier si lui ne court pas. Là, on était tout le monde spectateur. Non, il faut y aller. Les deux, il faut y aller. Да нужно было обоим бежать. Да. Андрей, а как быть, если вот такая же ситуация, моя собака секундирует, но я нахожусь ближе к собакам, а ведущий собаки, которая сделала стойку, находится дальше. Что мне делать? Мне подходить к своей собаке или ждать, пока собака, которая сделала стойку, ведущий подойдет к ней? Еще раз. Моя собака секундирует. Я нахожусь рядом с двумя собаками. Ведущий второй собаки находится дальше. То есть ему еще нужно время какое-то, чтобы подойти. Я рядом нахожусь. Мне подходить к своей собаке или ждать, пока он подойдет к собаке, которая сделала Уже вы стойку? оказались в разных местах. Как вы оказались в Ну, разных так местах, бывает. вы должны ходить рядом. Ну, так бывает. Дошел к собаке. А подойти к собаке, не знаешь, что послать? Ты можешь подойти, ну подойди, и что дальше? Стой. Вопрос. Да, ты спрашиваешь? Да, пожалуйста. Et donc, quand le chien patron, le conducteur de chien qui est patron, donc il est plus près vers de la position du chien, qui est le patron, est-ce qu'il doit s'approcher vers ce chien qui est le patron ou bien attendre un autre? Ah non, non, celui qui est au patron, il va au patron directement. Il s'occupe de son chien. Тот, кого собака секундирует, должен заниматься своей собакой, идти к своей собаке. То есть, смотри, ситуация, да? В данной ситуации, скажем так, один не очень хороший человек, тот та, чья собака секундирует, он не спешит подходить к своей собаке. Я не должен обращать на него внимание. Мое дело идти к своей собаке, которая C'est qu'il y стала. a un gars qui ne se разложил, dépêche pas vers le chef qui est patron. Donc il va lentement. Et donc qu'est-ce qu'il va faire le conducteur S'il voit que le conducteur, c'est aussi au juge d'intervenir et de dire au conducteur du chien, au patron, d'y aller. Mais moi, personnellement, quand je conduis des chiens
Si mon chien est à l'arrêt et si je vois que l'autre conducteur se presse pas pour aller à son chien, je vais aller servir le mien. Это же, конечно, зависит от судьи. Судья должен, конечно, сказать, простимулировать того, который, чья собака секундирует, чтобы он быстрее подбежал к своей собаке. Но, говорит, если я вижу, что как моя собака стоит на стойке, а тот, чья собака секундирует, не торопится, я пойду и буду посылать эту собаку потом. Le conducteur peut pas non Это plus его проблемы. Не risquer хочешь, твоя собака de сойдет perdre с le point pour attendre que... Один ведущий не должен рисковать да, тем, работой. чтобы потерять работу из-за того, что один... То есть, а если она уйдет с секундировки, снимается она с собака так. Donc si le chien quitte le patron, quitte son patron, donc il est éliminé. Et она снимает. Quand il y a un cas comme ça, en général, le conducteur du chien à l'arrêt va jusqu'à son chien. Когда случается такая ситуация, с ведущей собакой, которая делает стойку, идет к своей собаке. Mais attend que le conducteur du chien au patron soit arrivé à son chien pour faire couler. Но ждет, пока человек, чья собака секундирует, подойдет к ней, прежде чем он пошлет на подводку свою собаку. Parce que quand il va libérer le chien à l'arrêt, il se peut qu'il libère aussi le chien au patron. Потому что как только он освободит собаку, которая стоит, он также может освободить собаку, которая к ней секундирует. Вопрос вот сейчас вот именно. Одна собака встала, это секундирует. Но она это встала на секундировку, а стоящая под птица стала башкой крутить, оборачиваться, делать шаг. И если это вдруг с секундировки начнет приближаться, будет ли она наказана? Voilà, bon, le chien qui était à l'arrêt, il a commencé à bouger. Et le chien qui était au patron, il a aperçu que le chien qui est à l'arrêt commençait à bouger aussi, il a continué son action. Tout à fait normal. Normal. Нормально, да? C'est normal. Mais dans ces cas-là, le juge vous donnera un coup de trompette sur une action comme ça pour reprendre les deux chiens et contrôler В l'émanation этом qui avait случае été... судья предполагает, что он даст сигнал, чтобы вы взяли свою собаку на поводок и перезапустили для того, чтобы проверить, что там могло быть. Он говорит, что нужно к собаке бежать. На тренировке, на натаске, нужно к ней бежать. Il dit qu'il faut courir envers le chien. Est-ce que pendant l'entraînement, il faut courir envers le chien aussi? Bien sûr. Vers le chien aussi, Bien да. sûr. Parce que le chien, s'il voit que son conducteur monte rapidement vers lui, ça le conforte aussi dans sa position d'arrêt et dans sa Когда собака видит, что position d'attente du ведущий conducteur. приближается к ним быстро, это тоже ее как бы ставит в такую ситуацию, что она начинает соответственно себя вести, то есть ожидая более вероятность того, что начинает ждать на стойке. Еще вопрос. Он сказал, что хорошо, что она глубоко ходила, доминировала. Могла ли она пропустить птицу? Bon, il a dit qu'il a fait bien, qu'elle a faisait de lacets, elle ouvrait beaucoup. Oui, elle ouvrait beaucoup. Mais ça peut arriver qu'il a passé des oiseaux. Это можно пропустить? Oui, mais tant qu'il ne vole pas, Да, но поскольку не взлетает. А собака, которая стоит на стойке, стоит не напряженно. Вторая собака есть. Тут должна Вот только что Андрей спросил. Определяю, что она не стоит, она спокойно проходит. Из ее паракуза Si le chien est à l'arrêt, il n'est pas tendu. собака, вторая собака определяет, что нет напряженности стойки. C'est l'arrêt n'est pas absolument. On est обязан в любом Et случае. l'autre chien donc voit que c'est un arrêt qui n'est pas. Et bon, il passe. Bon, si on considère que si le chien n'est pas dans une position typique d'arrêt et tendu, on peut excuser le fait que le chien ne patronne pas. Если судья решит, что собака, стоящая на стойке, не стоит как напряженно, то есть нельзя это считать как типичную стойку, то можно, как сказать, простить собаке, которая отказывается секундировать. Тем более, если она через некоторое время сама сошла и пошла в Et поиск. puis après, quand ce chien de lui-même a quitté l'arrêt, il est reparti. Oui, non, il n'y a pas de problème. А если бы была птица, стойка была бы не уверена, но Всё. все-таки под ней была бы S'il y avait des Всё, oiseaux, точно. bon, et l'arrêt n'était pas bon. Уснимут. S'il y avait les oiseaux, les deux chiens étaient éliminés. Если была бы птица, две собаки снимают. Un parce qu'il aurait bougé et l'autre parce qu'il a quitté son... Одна потому что двигалась, вторая, которая потому что... Не стояла, как Еще положено. вопрос. Сейчас мы закончили. Была стойка, неуверенно. Я забираю собаку. Какие дальнейшие действия? Меняемся с вами, допускаем дальше? Et bon, ici, si c'était Как эксперты скажут. mettons,
donc qu'il a dû raccrocher, venir vers les jours. Quelles sont les actions à suivre? Sur une action comme celle-ci, le juge, normalement, demande aux deux conducteurs de reprendre les chiens. Как-то если такая вот была действие, как сейчас, судья просит ведущих взять на поводок собак и подойти. Le chien qui était à gauche Собака, которая была слева, est relancé à droite пускает собаку et направо vice-versa. и наоборот. Et on contrôle И проверяет l'émanation qui a été prise par le chien. запах, который был отрабатывал собака. Я не вказываю. Et s'il y a des oiseaux, l'arrêt vide compte. Ты в звуке. S'il y a des oiseaux, donc le chien, l'autre chien fait l'arrêt, c'est donc avec résultat. Ça compte comme l'arrêt vide. Non, s'il y a les oiseaux sur l'arrêt, tu dis? D'abord, donc on va à l'arrêt. Donc il fait couler, il n'y a rien. Il le reprend, on revient vers les juges, on lance. Non, on dira dans ces cas-là que c'est une indication justifiée. L'indication qui a été donnée avant est justifiée. Ça baisse un peu, Ça baisse un peu la note du chien. Ça aurait été mieux s'il avait été juste aux oiseaux. Я задал вопрос, что если была, грубо говоря, стойка, после этой стойки, после посыла не было птицы, если взяли на поводок, вернулись, снова перезапустили, потом все-таки стойка была в том направлении, будет ли это считаться та стойка, которая была ранее, пустой стойкой считаться? Он говорит, нет, это будет считаться как подтвержденная работа, она снижает несколько оценку собаки, потому что было бы лучше, если бы она сразу отработала эту птицу. Но это, тем не менее, это не считается. Собака не будет снята, продолжит работать. Она снимается запуск. Entre l'arrêt à vide, il peut très bien, s'il y a un arrêt à gauche et que devant le juge il y a un deuxième arrêt et que celui-là il n'y a rien devant, celui-là sera compté comme une pause d'arrêt à vide. Par contre, s'il y a un arrêt, on coule, il n'y a rien, on recule, on relance et là il y a arrêt avec oiseau, on dira que l'indication précédente était justifiée par la présence des oiseaux dedans. Если собака стояла, послали, птицы нет, и потом нет ничего, то есть это пустая стойка. Если стала, собаку послали, птицы нет, вернулись, снова послали, птица есть, это будет подтвержденное указание. То есть, соответственно, собака... Значит, Хорошо, а если во втором запуске? на какое время? Пока перезапускали собаку. Ну куда уже? Значит, пустая стойка. Во втором перезапуске, когда взяли, вернули, запустили, и нашла вторая собака. Ah bon. Вторая Et собака ici, нашла. au deuxième relancé, un autre chien qui a trouvé les oiseaux. Donc, Что le travail скажете? compte pour ce chien, et l'arrêt vide ne compte pas pour l'autre chien. Non, ça sera une indication justifiée. Да, это будет просто подтвержденное указание. А если... Что с первой собакой? Donc le premier chien qui a fait l'arrêt, mais après il n'a pas donc, fait le travail, mais c'était l'autre chien qui a fait le travail. Donc l'arrêt vide ne comptait pas pour le chien qui a fait le premier. On ne comptera pas un arrêt à vide, on comptera une pause d'arrêt justifiée, mais on tiendra compte d'un manque d'autorité de ce chien-là qui n'est pas monté bloquer les oiseaux. Только не будет записано, ей засчитано, но будет учтено, что этой собаке не достает властности для того, чтобы... А если эта собака первая, потом сделает еще одну пустую стойку, это уже будут две пустые стойки? Так сказали, что это не считается пустая стойка, парни. Ну вот если вот так, как говорит Сергей Григорьевич. Нет, если повторится точно такая же ситуация, еще раз и еще раз. Ну, снимут, ладно, ничего. Гамно собака, понял? Отказ от секундирования. Она секундирует. Одна плохо стоит, не твердая, а другая Elle n'a pas compris секундирует. pourquoi donc. А снимают обеих, когда не нашли птицу. Она секундирует, она без запаха. Donc le chien qui était à l'arrêt, mais l'arrêt n'est pas sûr, comme ça, bon, et le chien, l'autre chien patron, mais il ne patronne pas parce qu'il ne veut pas que c'est un arrêt qui est tout à fait correct. C'est pas un arrêt très tendu. C'est Donc, tendu, oui. Donc, on n'élimine pas. On n'élimine pas. Mais s'il y a des oiseaux. Ah non, s'il y a les oiseaux, les deux sont éliminés. Mais pourquoi? Parce que... Mais non, s'il y a les oiseaux. S'il y a les oiseaux, le chien, il n'aurait pas bougé comme ça. Tu comprends? Mais ça arrive. Ça arrive. Bon, ben, si ça arrive, on gardera le doute pour le patronneur. Mais en couple, il faut savoir que s'il y a des oiseaux au milieu du terrain, le chien qui a patronné, il ne sera pas forcément repris parce qu'il avait une occasion qu'il n'avait qu'à profiter aussi. Comment? Mais l'autre chien a pu
très loin en avant, mais Mais bon, s'il y avait eu les oiseaux sur cette action-là, ils sont devant nous. Donc celui-là, les aurait pris, et celui-là, il revient, bon, il patronne. Il y a les oiseaux, peu importe, il y a les oiseaux. Mais ça ne va pas justifier de reprendre, de continuer l'autre chien, puisqu'il n'a pas profité de ces oiseaux qui étaient là. En plus, dans l'exemple de ce parcours-là, on a un chien qui a dominé tout le parcours, et qui se fait prendre un point par un chien qui est dominé. Donc c'est le jeu du couple. в данном случае, говорит, конечно, может быть, сомнение останется в пользу этой собаки, но, как правило, в целом в парах и собака, которая, скажем, секундировала, ну, допустим, первая собака отказалась от секундирования, потому что первая собака была не уверена, то птица отказалась, но как бы, он говорит, да, может быть, судья, может быть, и оставил бы, но на самом деле, по сути дела, у нее была возможность, как бы, то есть то, что она была сзади и... Секундирование — это уважение, да? Она остановилась на стойке, вне запаха. Проблема не в том, что, понимаете, не надо зацикливаться на секундировании. Проблема в том, что в парах есть кто-то лучше, кто-то хуже. Как бы. И собака, в принципе, ну, как объяснить? То есть это вообще, в принципе, на решение судьи. Если он посчитает, что собака та стояла как-то на стойке, ну, это сложно себе представить такую ситуацию, при котором собака, которая стоит по птице, стоит как-то неуверенно, настолько неуверенно, что Вторая Нет, вопрос не в этом. Собака стала на запах, она стоит уверенно. Другая собака секундирует и не слышит запаха, а просто секундирует, видит стоящую собаку и становится на стойку по собаке, а не по птице. Потом отошли и проверили, птицы нет, и сняли двух собак. Почему двух сняли? Он так сказал. Так не говорил. Такого не было. Ее бы сняли за отказ от секундировки. Две собаки, которые ищут в паре, То есть в та, тот которая момент, когда они секундирует, оказались, остается. Та, которая стояла, обе и стали, птицы нет, не пусть секундируют, обе стали по птице. Одна чуть ближе, другая чуть сзади, оказались. На второй потом стойке. Но есть А подводит та, которая ближе к птице. ça arrive que le chien tout d'un coup fait un arrêt sur l'oiseau. Et pour qui on va compter le А travail? подводит та, которая ближе к птице. Quel conducteur va envoyer le chien couler? Dans ces cas-là, ça va être à l'appréciation du juge. Si les oiseaux sont là, quand les conducteurs vont monter au chien, il y a des chances que les oiseaux volent. Le juge, à ce moment-là, doit apprécier si les deux étaient dans l'émanation des perdreaux. Mais si les oiseaux ne volent pas, qui doit envoyer? Ah, Птиц обоим засчитывают? Чего? bonne question, je sais pas. Tout dépend comment ça se présente. Le premier qui s'est mis à l'arrêt. Mais si les deux, c'est quand même rare que deux chiens arrivent en même temps. Il est tordu. Двое подойдут, встанут на стойке, говорит, кто? Говорит, как правило, будут подойти, птица слетит обоих. Я говорю, ну а если не слетит, кто будет посылать? Кто ближе, Говорит, тот. ну, говорит, это, говорит, случай очень редкий, говорит. Я, говорит, не знаю. Вот. Ну, наверное, тех, кто Не, собака ладно. первого стала на стойке. Птица засчитывается обоим? Птица обоим Regarde, засчитывается? Papy a dit que qui est le premier, qui est le plus près des oiseaux. Qui est le plus en avant. Le plus en avant. Le plus en avant. Кто впереди стоит. Le plus en avant. Нет, Toujours. засчитывается обоим, да, Et le птица? travail, ça compte pour tous les deux. Oui, le point peut compter pour les deux. А работающий достаточно. Еще, может, я вчера не понял. Якобы собака, которая проходит в 30 метрах перед стоящей стойкой, не наказывается за несекундировку. Si le chien Или впереди, или сзади, я не понял. le chien est à l'arrêt et l'autre chien qui passe en avant, passe en avant à 30 mètres Au-dessus, donc celui-là n'est pas obligé de patronner. on n'est pas obligé de faire ça. Mais peut être éliminé parce s'il y a des oiseaux. Parce que la parcelle bien des sûr. oiseaux. Не наказывается. Но, значит, нет, да, если она идет... Она видела собаку, но не Не, пошла. она за 30 метров если идет, она ей не мешает, как бы, да, она может... Но она не ходит, но она видела секунду. секунду. Не по секунде, она видела эту собаку. Я понимаю, что она видела. Я говорю, если она проходит за 30 метров, то Не наказывается. не наказывается. Как Но впереди, так и сзади, да? сзади наказывается. Сзади наказывается. Но она будет снята за то, что пропустила птицу. S'il n'y a pas les oiseaux, Если она уже оказалась. Если там нет птицы, она не снята, если птица есть, снята. Вот на этом ровном месте вторая собака увидела за 100 метров, как это стоит. Но не мешая, подошла метров за 30 секундирует. Видит, вот явно видит, Voilà, что идет donc il est à на... 100 mètres, Но не останавливается. l'autre chien voit que l'autre Но chien не est à мешает, l'arrêt. не мешает. Il s'approche Не et il мешает. s'arrête à 30 mètres. Donc c'est ça va? oui, patronne. Нормально. Вчера Григорий Григорьевич. Да, он вчера не был, он выходил курить как раз.
как вчера курить? Я вчера не курил, я сегодня начал курить. Ну ладно, отходим. Ты и вчера уже Что курил. отходим, может вперед идем, нет? Не, а мы же Сегодня, сегодня ты уже выпил Давайте, просто. Куда это? Мы поехали. Папи, ля. Идут собаки. Qu'est-ce qu'il fait? Il dort? А как? Спайк. Вот смотри, спать, как надо.